Ольга Ивановна, спасибо вам за монтаж. Поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, чтобы внуки только радовали, чтобы Савыч ценил, любил, на руках носил и ни капельки не огорчал, чтобы дети приносили вам только радость и заботу. С днем рождения вас! Любимая мамочка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, счастья. Чтобы здоровья хватало съездить куда ты хочешь, к своим родным. Я была самым непослушным. Наверное, и есть твоим ребенком. Прости меня, пожалуйста. Ты терпел мои капризы. Я не помню, чтобы ты меня сильно наказывала. Вообще ты меня редко наказывала. Спасибо, что ты меня воспитала такой, какая я есть. Только лишь твое воспитание помогло мне не пасть духом в самые трудные моменты. И твоя поддержка. Поддержка от моих братьев и сестер. Спасибо большое, что ты у меня есть. Ты моя самая замечательная, самая дорогая, самая-самая. Я тебя очень люблю. Спасибо тебе, мамочка.
самого.